Альхамдулилля, хвала Всевышнему Творцу, хвала за все блага и хвала за то, что мы являемся из числа верующих и из числа общины пророка Мухаммада Мустафа, мир ему и благословение. Сегодня в проповеди намереваемся рассказать про суру Аср. Эта сура очень много было в проповедях, но сегодня с другом во время разговора выяснили одну маленькую деталь. Поэтому решил с вами поделиться. Сура Аср – это 103-я сура, и с арабского языка означает век, время, столетие и эпоха. Гаср на тюркском языке и в арабском Аср. И первый же аят данной суры начинается со слов «Валь аср», что на русском означает «клянусь временем» или же «клянусь эпохой». Всевышний Аллах говорит «Валь аср», возможно, имеется в виду время, возможно, предвечернее время, возможно, эпоха. Слово имеет много смыслов, поэтому клянусь эпохой или же временем, говорит Всевышний Творец. И у нас 20-й год проходит уже, и чем он запомнился? Эпидемия, болезнь, смерть. Но если вспомнить историю, то в 1720 году в Европе была уже такая болезнь, говорили бубонная чума или же чума марсельская. В результате этой чумы погибло 100 тысяч человек. И в 1820 году была холера, то есть опять же ровно через 100 лет, век, эпоха. После чумы на нашу планету снова обрушается эпидемия, но уже холера. В Индонезии, на Филиппинах, в Таиланде. И кто-то считает совпадением, что и в 1820 году погибло 100 тысяч человек. Но мы знаем, верующие, что это не совпадение, так как в религии нет совпадений. 1920 год. Снова эпидемия. И опять же интервал 100 лет. Опять та же цифра. Грипп назывался испанским. И люди его запомнили и считали его очень серьезной эпидемией. В 1920 году был рекорд по количеству людей, которые ушли с этого мира. Если предыдущий только 100 человек, то этот грипп унес порядка 100 миллионов людей. И вот мы живем в 2020 году, 2020 год. Снова после пандемии прошел век, то есть снова 100 лет. И по планете распространяется снова вирус. Причины разные, и об этом зацикливаться смысла нет, так как мы знаем, что Создатель, Всемогущий Аллах, создает и добро, и зло, и болезнь, и исцеление. Он один Создатель. Но учитывая историческую хронологию и четкий интервал 100 лет между каждой пандемией, возникает вопрос, случайность это или что? Ведь ситуация повторяется уже 4-й раз в истории человечества. Кто-то говорит, это тайная организация, даже цитирует название, и говорят, избавляется от нас людей. Должно остаться на Земле определенное количество людей, энное количество, поэтому кто-то говорит, что это скрытый геноцид. Чей-то план, говорят. Некоторые говорят, что это экономическая война, то есть говорят, что верхушка специально делает, чтобы в мире устроить некое свое намерение, свою цель.
Но наш проповедь, ваас, посвящен суре Валь-Аср. И когда мы читаем Коран, читаем второй аят. Во втором аяте Аллах Всевышний говорит: бисмиллахи, инна линсана лафи хуср. Все люди, говорит Всевышний Аллах, в убытке. Сначала он поклялся веком. Обратите внимание, он говорит век. Валь-Аср, клянусь веком. Все люди в убытке. Когда? В 2020 году. Действительно, все люди в убытке. Всевышний Аллах сообщает, что все люди понесут, уже в 7 веке было сказано пророку Мухаммаду, что люди за совершение своих гнусных поступков, за грехи, понесут суровое наказание. Каждое столетие и 20 год. И, естественно, вопрос, кто это все затеял? Человек придумал ли, кто-то, организация какая-то? Нет. Это все всемогущий Аллах, Господь миров. Люди это смогут сделать? Нет. Это все делает сам Всевышний Творец. Все люди, говорит Аллах, в убытке. Возникает вопрос, все люди, я человек, я тоже в убытке? Нет. Альхамдулилля, нет. Читаем далее. Всевышний Аллах говорит: «Илля лазина аману». «Илля» – исключение. Альхамдулилля, есть исключение. Не все люди в убытке в 2020 году, а те, которые аману, уверовали только в одного Творца всего сущего, только они являются исключением, они не в убытке. И уже сегодня, в 21 веке, есть люди, которые верят, альхамдулилля, но есть люди, которые не верят. И во Всевышнего Творца, и в Коран. И вот хочу привести несколько доводов. Конечно, ученые не могут подтвердить, доказать, что Бог существует, что Аллах Он есть. Но очень много ученых основывают веру на творении. Видимым, именно что видим глазами. Например, мы знаем, что энергия существует, электрон, сила притяжения. Сущность этих явлений до сих пор не раскрыта. Никто не знает, как это происходит. Но это существует, и в это все верят. Никто не говорит, что энергии нету, электрон или протон нету, никто не говорит. И, соответственно, мы верим во все, что даже двигается, хотя не видно. Например, электрический ток. Хоть и не понимаем, но верим. Таким же образом, мы не можем умом понять, что есть всемогущий Аллах. Умом понять невозможно. Но ученые верят в Него, потому что они нашли доказательства. Очень много доказательств, что Он существует. И, кстати, нашли больше, чем существует любовь и память. По поводу любви и памяти тоже доказательства, но их меньше, чем доказательств, что существует сам Господь миров. Обратите внимание, количество доводов больше про Всевышнего Творца, нежели про силу тяготения в нашем мире. Но все равно мы слышим предложения от некоторых людей, которые говорят: а кто там был? Кто еще там вернулся? Некоторые все равно умудряются спрашивать, то есть не могут верить, не могут уверовать. И даже некоторые говорят: если Бог существует реально, почему в мире происходит все вот это, что окружает нас? И, естественно, если он, как ученый, будет искать доводы, открытия, хотя бы читать, тогда он сможет найти, что Бог существует. А если же он будет просто сидеть и не будет заниматься поиском, как он поймет, как он уверует? Умом ведь этого не понять. Например, ученый Исаак Ньютон что говорил? Чудесное устройство космоса и гармония в нем могут быть объяснены лишь тем, что космос создан был по плану всемогущего Творца. По плану, говорит. Вот мое первое и последнее слово. Другой ученый, Ломоносов Михаил, он говорит: Создатель дал роду человеческому 2 книги. В одной показал свое величество, в другой – свою волю.
И первая книга – это видимый этот мир, наш мир. Это первая книга говорит, созданный им. Чтобы человек, смотря на огромность, красоту и стройность созданий, признал, что да, Бог существует. Вторая книга – Священное Писание, говорит Ломоносов. Следующий ученый Эйнштейн, Альберт, он говорит, напрасно перед лицом катастроф 20 века многие жалуются. Напрасно жалуются. Как Бог допустил, говорит Эйнштейн. И продолжает, да, Бог допустил. Что допустил? Допустил нашу свободу. Но не оставил нас во тьме неведения. То есть неведения нет. Есть знания, можно учиться. И говорит Альберт Эйнштейн, пусть познание добра и зла, путь познания и добра и зла указан. И человеку самому приходится расплачиваться за выбор ложных путей. И возвращаясь в Священный Коран, смотрим на аят, читаем. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Илля лазина аману ва амилу салихат. Мы говорили про исключение, что не все люди в убытке. Есть исключение. Это кто? Кто уверовал, кто верит сердцем, душой. И не просто верит, а делает благие дела, благие поступки. Что самый лучший поступок, самый большой амаль, это, конечно же, чтение Писания. Последнего – это Священный Коран. Чтобы доказать, что Коран – это книга священная, приведу несколько доводов. Например, в суре Ар-Рахман, 55-я сура Священного Корана, Всевышний Аллах говорит, бисмиллахир-рахманир-рахим, «Раббуль машрикайни ва раббуль магрибайни». Господь востоков и Господь западов. Аят 17. Всевышний Аллах говорит, что Он Господь двух востоков. А мы знаем, что восток только один. У нас в данном случае справа и запад слева. Но Он говорит, Господь двух востоков и Господь двух западов. Критики ислама, зачастую используя такие аяты, хотят опровергнуть Коран. Но за 1442 года по мусульманскому календарю противники ислама всякий раз, когда хотели навредить, искали минусы, они наоборот находили плюсы. Наоборот, открывали все больше и доказывали, что Коран – это истинное священное писание. Всякий раз с развитием науки и техники люди убеждались, что Коран – это истина, что это речь всемогущего Творца. Например, астрономы нашли планету из этого аята, как раз, где говорится про два востока и два запада, у которой оказалось сразу два солнца, а она вращается вокруг двух звезд. Специалисты обнаружили планету примерно в 200 световых годах от Земли, сообщает агентство НАСА. Это всем известное агентство НАСА. И космический телескоп Кеплер вращается вокруг этих звезд. И сами эти звезды, в свою очередь, затмевают друг друга. Именно на это сначала обратили внимание астрономы. Но потом заметили, что даже когда они загораживают друг друга, их свет иногда тусклее, а иногда ярче. Так и был найден объект третий, находящийся в связке с указанными звездами. То есть они доказали, что данный аят, оказывается, это существует. Да, два востока, два запада. Нашли такие планеты. Или же другое открытие, связанное с Кораном. Я уже перехожу к чтению. Доводов, что эта книга священная, много. Теперь хочу перейти на чтение. Каково влияние чтения? Штат Флорида, город Панама. Открытие было в клинике Акбар. Ученый по имени Ахмад Аль-Кади.
провел исследование, естественно, по Корану. Он взял людей и читали им вслух на больных со стрессовыми и сердечными заболеваниями. И самое удивительное, отобранные мужчины и женщины не имели представления, что такое Коран. Они никогда не слышали арабский язык и не знали ни одной буквы на арабском. Если возьмем тюркский народ, то есть у нас слова как «дефтер» или же «амаль». И в персидских народах есть, а это Флорида, у них нет таких слов. Исследование было целый год. Результаты были оглашены на Североамериканском исламском медицинском конгрессе в штате Миссури. И это было действительно прорыв, открытие, ведь 97% людей вылечились просто от чтения, точнее от прослушивания Корана, ведь они читать не умели, читали другие. Избавились от стрессов. Это все было зафиксировано приборами. И даже было улучшение кожи, работы сердца и, самое интересное, температуры. Доказано было, что Коран, слушать только Коран влияет на температуру. Как это возможно? Это было доказано. И следующий пример, это профессор Ван дер Ховен, тоже нашел подтверждение, это уже Нидерланды. И он получил открытие, исследуя довольно большую группу пациентов, изучал 3 года. И самое интересное, некоторые были неверующими пациентами, то есть они были атеистами, безбожниками, не верили, не то что по-арабски не знали. И этот ученый нидерландский объясняет, что каждая буква в чтении Аллах, он это открыл, доказал. Естественно, если правильно произносить, мы же знаем лям, мягкая буква, не только ла. Он доказал, что кто просто произносит имя Аллах, зикр, таспих, у кого есть нервные заболевания, душевное расстройство, то произнесение вилярный согласный лям расслабляет при дыхании, то есть аспирация. А разве сейчас не об этом как раз диагнозы ставят, связанные с легкими? А здесь именно про что? Про аспирацию. Буква лям. Аллаху, Аллаху. Сидит человек с таспихом. В конце х. В русском этой буквы нету. Ведь в русском только ха. А здесь х. Аллаху. Ла иляха. И вот данная буква х приводит в контакт легкие и сердце, что в свою очередь контролирует сердцебиение. И сегодня я мог бы и не рассказывать об этих открытиях, ведь это все научно, но вы видите, связь есть. И мог бы не приводить бы зарубежные, а просто сказать, что говорится в толковании в суре по поводу аср. Но раз Всевышний говорит про век, и даже клянется веком, и говорит, каждый век люди в убытке, кроме верующих, альхамдулилля, читающих Коран и живущих по Корану. Но стал поводом вчерашний разговор с другом. Он сказал, что именно чтение Корана помогло вылечиться, именно чтение, именно от одышки. И, естественно, кто-то скажет, да, читай Коран и лечись. Нет, температуру он выставил лекарствами, так как мы хорошо помним, Абу Али Хусейн ибн Абдулла ибн Аль-Хасан ибн, длинное имя, кто это? Это Авиценна. Это персидский знаменитый ученый, врач. Полное имя, длинное, но коротко Али ибн Сина. Али. Он написал трактат, огромную книгу, Аль-Канун фи Тиб, огромная книга, канон врачебной науки, 4 тома. И к чему веду? Это ученый-мусульманин, который именно говорил про лекарства. Поэтому мы, мусульмане, употребляем лекарства. Но сначала мы читаем Коран. То есть у нас в религии нет крайности, альхамдулилля. Поэтому многие друзья вылечились. И в частности, вчерашний разговор, где друг рассказал, что он доказал
пользу чтения Корана, и польза как спасение от убытка, а это реально убыток, потому что лекарство стоит от 50 до 150 тысяч, это огромные деньги. Когда можно купить еду, покупать лекарства как-то неприятно, а это есть убыток. И самое интересное, это было сказано в 7 веке, поэтому мы убеждены, альхамдулилля, еще раз, что Коран это священная книга, Коран это истина, поэтому мы, альхамдулилля, каждый раз читаем Коран.